Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня у нас пойдет речь об итальянской нишевой марке Ксерджов. Ароматы Ксерджов мне знакомы достаточно неплохо. Я износила аромабокс. Я даже у себя на Дзене делала цикл статей об ароматах Ксерджов. Кому интересно, в описании под видео есть ссылка на мой Дзен, можете пойти почитать. Я вообще раньше там писала очень много статей, но и как только у меня больше времени будет, я это возобновлю. Я писать люблю. Кто подписан на мой телеграм-канал, те это знают. Я периодически выкладываю там определенные парфюмерные зарисовочки коротенькие и не парфюмерные. Ну, то есть я из тех, которые не сдавали ЕГЭ, которых не писали, не учили, вернее, писать и говорить кратко. Я из тех, которые любят писать подробно и говорить тоже подробно. Ну ладно, это все лирическое отступление, а сейчас у нас с вами Ксерджов, и речь пойдет об аромате Лира. У меня был этот аромат в Атливанте, 2 раза, наверное, был, носили с дочкой вместе, с удовольствием, и я его запланировала к покупке именно осенью к ноябрю. В полном размере, в максимальном размере у меня есть подаренная моими подписчиками на день рождения мне Италика. Аромат гурманский, прекрасный, посвященный миндалю. Обожаю и миндаль, и Италику. Бренд Ксерджов – это, конечно, коммерческий бренд. Ароматы ничего сложного не представляют собой, но ценник у них, конечно же, достаточно сложный. Это, в общем-то, достаточно культовый для Италии бренд с огромной историей. Выпускают практически гурманскую парфюмерию для гурманов. А Ксерджов – это прозвище создателя марки, которого зовут Серджио Момо. Это прозвище Ксерджов дала ему его бабушка, бабушка родом из Хорватии, и для нее Серджио итальянское звучит как Серджов. Но надо сказать, что если речь идет о создателе марки, то это, наверное, все-таки не Серджио Момо, потому как я, когда писала статьи для Дзена, знакомилась с историей парфюмерного дома. И я узнала, что источники зачастую расходятся во мнении по вопросу о происхождении дома Ксерджов. Некоторые говорят, что Ксерджов – это одна из старейших марок Италии, а другие заявляют, что она появилась достаточно недавно, где-то в 2003-2004 годах. Но, впрочем, как оказалось, все не слишком сложно. Я бы сказала, даже просто. Дело в том, что этот бренд, этот необычный итальянский нишевый бренд, был создан аж 2 раза. Итальянский парфюмер Кассамарати занимался исследованием того, как на людей воздействуют различные запахи. И в 1888 году Кассамарати начал создавать парфюмерию, чтобы как бы на практике узнать, какие ароматы людям нравятся, какие ароматы улучшают у людей настроение и вызывают восторг. Кстати, обратите внимание, современные ароматы Ксерджов именно в этом ключе и созданы. Они улучшают настроение и вызывают восторг. Во времен Кассамарати компания переживала и взлеты, и падения, ну а под конец прошлого 20 века она была вообще практически забыта. И вот яркое, великолепное, громкое возрождение компании началось в начале 2000-х, в том самом 2003-2004, когда руководителем парфюмерного дома стал активнейший энтузиаст Серджио Момо. Новые коллекции марки всколыхнули общественность. Их сразу полюбили. Они стали известны всему миру. Почему? Да потому что вместе с новым именем Серджио Момо получил и прежнее имя Кассамарати. И с этим добрым именем он получил и секретные формулы, наработанные еще тогда, в конце XIX века.
наработанные тем самым парфюмером Косомарати. Ну, конечно же, современные реалии внесли в эти формулы некоторые нюансы, но сама парфюмерная картина совсем не стала хуже. Я подчеркнула уже, что ароматы бренда вызывали и продолжают вызывать удовольствие и восторг. Ароматы засияли новыми красками. Бренд вернул себе прежнюю яркость. Бренд вернул себе самобытность и узнаваемость. И вот сегодня я представлю вам парфюмерную композицию, которая была создана в 2011 году в линейке Косомарати, и называется композиция «Лира». И это, бесспорно, один из самых популярных, один из самых узнаваемых, один из самых любимых творений дома Ксерджов. Мне очень нравится оформление, очень нравится вот этот вот витраж. Вообще оформление у коллекции Косомарати от Ксерджов безупречное, как, впрочем, и у всех остальных коллекций этого дома. Приобретен этот аромат в размере 30 мл в интернет-магазине «Рандеву». В описании под этим видео вы найдете промокод, вы найдете ссылочку, но при этом я обращаю ваше внимание, что аромат приобретен в мою личную коллекцию, что я ничего ни для кого не рекламирую и к покупке вас не призываю. Итак, Лира. 30-очка выглядит достаточно простенько. Здесь нет этой разукрашенной красоты, но, наверное, и не нужно. Посмотрите, как все это гармонично. Мне это нравится. Мне это нравится. И аромат мне нравится. Как я уже сказала, Лира предназначена стать моим ароматом ноября, месяца, который я больше всего не люблю. И, конечно же, декабря и Нового года, а она очень подходит к Рождеству, к Новому году. Вот так вот миленько выглядит этот флакончик. Я бы сейчас могла снять с полочки италику, показать вам сравнение соточку и тридцаточку, но не буду. Я думаю, что флаконы линейки Косомарати вы все прекрасно знаете. Я подчеркиваю, что это линейка Косомарати, и аромат этот, Лира, изготовлен по старинному рецепту. По одному из тех рецептов, которые Серджио Момо получил в наследство вместе с компанией. Значит так, впервые этот аромат, заключенный во флакончик, который я держу в руках, увидел свет в 1888 году. И по сей день формула этого аромата, как утверждает бренд, остается неизменной. Стартовые ноты, в которых главенствуют красный апельсин, обладающий особым уникальным ароматом, и лакрица. И этот тандем, который делает все для того, чтобы мы с вами мгновенно пропитались особой энергетикой этого аромата, его интенсивностью, его напористостью, но не бойтесь, долго эта напористость не продлится. Очень скоро, очень, практически через считанные минуты, Лира раскроется, вот она уже раскрывается, своей нежнейшей ванилью, сливочной карамелью и лимонным пирожным. Да, друзья мои, лимонное пирожное, украшенное корицей. Корица, она как бы слегка контрастирует с ванилью, слегка контрастирует с карамелью и вносит свою горьковато-пряную нотку. Очень красиво это. И это, конечно же, истинная, полноценная и стопроцентная гурманика. Для меня Лира – это роскошное, неповторимое произведение парфюмерного искусства. Вот я люблю, друзья мои, такую откровенную гурманику. Вот люблю и ничего с собой поделать не могу. Люблю такие ароматы, как Лира, для ветреных дней, для сырых, промозглых, осенних, для зимних, морозных. Они меня согревают, хотя звучат они достаточно монотонно. Они всегда звучат сладко, но приятно. Но приятно очень-очень. Это особое волшебство. Это то, чего порой так не хватает в жизни. Это гармония теплых объятий. Это та самая маленькая уютная кафешка, куда замерзшая после сырости, после ветра заходишь
и ощущаешь себя сразу в тепле. И вокруг этот аромат корицы, этих апельсинов, этих лимонных пироженок, какой-то вот такой даже ликерный, ванильно-ликерный аромат. И сразу становится так хорошо, так спокойно, и погружаешься в эти объятия, и больше вроде бы даже ничего в жизни и не нужно. Да, реально ничего не нужно, кроме, наверное, столика в дальнем темном уголке у камина, ароматного пирожного с лимонным конфитюром, со сливочным кремом. В обзоре осталось поставить только финальные нотки, а меня выбивает из колеи моя простуженность. Так вот, друзья мои, это маленькая кондитерская, вот в этом маленьком флакончике. Флакончик, кстати, когда с него снимаешь металлическую крышечку, становится еще и очень легоньким. Приятно, необыкновенно. Я очень рада, что этот малыш у меня появился. И знаете, да, ароматы Ксерджов дорогие. Линейка Косомарати, она тоже весомо так дорогая. Но 30-очку, да еще если с промокодиком, можно приобрести за достаточно неплохие денежки, что я, собственно, и сделала. Такая вот она, друзья мои, лира от Ксерджов. До новых встреч, добра и мира.